Совете Федерации прошли слушания по параметрам федерального бюджета на ближайшие 3 года. Главный финансовый документ страны имеет социальную направленность, отметила председатель Совета Федерации России Валентина Матвиенко. По ее словам, на всем трехлетнем горизонте бюджет планируется с профицитом, то есть с превышением доходов над расходами. Особое внимание спикеры Верхней Палаты уделили нацпроектам, в частности цифровой экономике и экологии. Эти два направления считаются самыми недоосвоенными. В целом же на 2020 год предусмотрено финансирование нацпроектов в общей сумме почти в 2 триллиона рублей. На ближайшие 3 года эта цифра может составить около 7 триллионов. Глава Якутии Айсен Николаев в своем выступлении затронул 3 важных для республики и для всего Дальнего Востока вопроса. Он считает необходимым увеличить финансирование региона по переданным полномочиям по лесным отношениям. Также Айсен Николаев затронул тему транспортной доступности внутри республики и строительства онкодиспансера. Вся экспертиза пройдена, мы строительство начали. К сожалению, мы ждем, когда все-таки перераспределение, которое нам обещали, по средствам федерального бюджета будет, но пока его не видим, просили бы, чтобы оно у нас появилось. Спасибо. Спасибо. Антон Григорьевич, что касается онкологии, отдельной программы, мы знаем ситуацию с онкологическими заболеваниями. Якутия в форме. Проектно-сметная документация готова. Прошла все. Посмотрите, о какой сумме идет и времени. Будем ко второму чтению вместе искать источники тогда. Да, просто они уже начали. Конечно же, онкодиспансеры, в том числе якутский онкодиспансер, где имеется уже полностью проектно-сметная документация, где республика уже сегодня ведет строительство, и 10% строительной готовности объекта уже есть. Конечно же, даже надо профинансировать в 2021 годах, и с тем, чтобы в 2022 году уже объект был полностью сдан. Мы будем продолжать теперь уже работу непосредственно с правительством Российской Федерации, с Министерством финансов, для того, чтобы по всем этим пунктам решения были приняты и уже появились ко второму чтению в рамках принятия закона о федеральном бюджете на 2020 год.